вещь. О! Ух ты! вот это да! Я поздравляю и учителей теперешних, и детей, которые не уронили в честь 12 школы. По праздникам у нас, по праздникам у нас Включалась радиола И танцевали мы, и танцевали мы На школьных вечерах Скажу, что то поколение, которое пришло к нам в 76-м году Совершенно другое, более техничное, чем тогда Когда еще только телевизоры появились цветные Когда только что еще не знали о компьютерах Катаскоп, конечно, был в новинку, эпидиоскоп смотрели. А сейчас они уже выходят в интернет свободно, даже будучи малышами. Конечно, у них не хватает единственного чего – любви к литературе. И я очень опечалена этим. Я дитя войны. У меня мама была учительницей, отец все время был на фронте. И я, как сейчас вспоминаю вот эту буржуйку, сидит мама моя, проверяет тетради – пишет что-то, и мы возле нее две. У меня сестра еще, и мы возле нее тоже. Я в четыре года уже читала, писала, и отцу письма на фронт писала. Но я не к этому говорю. Я, у меня была мечта одна – я буду учительницей. Конечно, когда мы пришли в 12-ю школу, это была совсем другая школа. Это было новое здание, пустое, голое здание. Ничего в нем не было. Но мы работали, работали, нам было интересно, мы работали, очень интересно было. Валентина Никоноровна тоже, Можешь, начинали, да, начинали мы все вместе. Мы сами таскали парты, у нас никого не было, нам никто не помогал. Родителей мы еще не знали, когда только пришли, нам никто не помогал совершенно. Ну, я вам скажу. Работать было трудно и было интересно. Я еще что хочу сказать, что мне повезло, мне повезло, вот на протяжении всей моей работы у меня общий педагогический стаж 47 лет я в школе проработала. Мне очень повезло с директорами. Очень везло. Я вот считаю, что, конечно, вот голова, ну говорят, как есть пословица, рыба с головы гниет. Почему наша школа никогда не упала? Никогда. Она всегда была хорошей. Она и до сих пор хорошей. Если даже кто-то пытается что-то где-то сказать про 12-ю школу, я даже слушать не хочу, потому что наша школа самая лучшая школа. Ну, это, дети Ще молодому директору 4 школи було запропоновано очолити педагогічний колектив 12 школи. Я сам отак вот склався долі, що почав свою підрічну діяльність, завдячого Господу Богу і добрим людям саме в 12-й школі. Закінчив Хмельницький 86-й рік. Кінець э, серпня. Вже розподілення пройшло, я без роботи. А тоді так, попасти було, як зараз важко у міську школу було. Заходить Козубняк Володимир Романович, нам покійний, на жаль, прекрасна людина. А я так хвилююсь, думаю, зараз запитає мене про методику викладання, запитає мене, там, чи добре я знаю історію. Він дав три питання. Баскетбол граєте? граєте? Кажу, граю. В волейбол граєте, я кажу, граю. Бо граєте, граю. Беру. <ріст> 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 Мені так раз мене зняло мене моментально. І чотири роки, які я от провів вчителем історії в 12 й школі, я їм завдячую, тому що я от полюбив роботу педагога в школі. чья-нибудь беда была для всех беда. Любой из нас не зря, любой из нас не зря, друзьям с восторгом клялся, что школу позабыть, что школу позабыть не сможет никогда. Школа ты, ты не станешься никогда не станешь. на ней те же тополя. Вечной дружбой связаны школьные товарищи, школьные товарищи и учителя. Для меня лично, что такое 12-я школа? 12-я школа для меня это вообще в жизни целая эпоха. Целая эпоха. Потому что сюда мы пришли в школу, я пришла сюда э, работать на группу продленного дня. Воспитателем группы продленного дня. Вот так случилось, что нам всем с вами повезло, а вам повезло больше всех, потому что с вами работали замечательные учителя. Э, я сказала об учителях, потому что действительно школа номер 12 это была школа, в котором были учителя все талантливые. И была такая высокая планка поставлена к профессионализму учителя, что если приходил учитель, который не мог к этому сравняться с этим, он просто уходил, его жизнь заставляла уйти. И поэтому вы действительно, ребята, вам повезло, нам с вами повезло, что вы попали в эту школу и что мы вместе с вами были в этой школе. Мы с вами пережили школу будущего. Я об этом говорю везде и говорю с уверенностью, потому что то, что было в этой школе, сегодня многие педагогические коллективы только хотят, чтобы это было, а у нас это было. Вспомните дни самоуправления, вспомните походы, когда мы выходили всей школы и уходили в лес, вспомните дни здоровья, вспомните вечера, вспомните КВН, вспомните ту жизнь, которая у нас, кроме уроков, была в этой школе. О праздники, какие были чаепития, вспомните праздники все, вспомните, как мы с вами отмечали все, все абсолютно праздники, вспомните, как мы ходили еще на демонстрации с вами, вспомните все, это было у нас и все это прекрасное прошлое. И действительно школа давала прекрасные знания, ведь сегодня все вы состоявшиеся благодаря тому, что вы получили прекрасный запас знаний, который дал возможность вам реализовать себя. С ошибками порой, с ошибками порой Диктанты мы писали И формул чехарда, и формул чехарда Давалась нам с трудом Но только мы тогда, но только мы тогда и, Еще и, не знали. Детство вспоминають захочеться по тому. Я би хотів відмістити, що у нас досить висококваліфіковані педагогіч. Школа має гарні досягнення. Время йде і школа по-своєму изменяется. Изменяется преподавательський состав, грамотний, висококваліфіціровані становиться. Я переконаю, що от без любові до дітей, без любові до місця роботи, до колег своїх працювати просто неможливо. Перелістав інший етаман. Мы научились говорить красиво Словами Пушкина, Макаренко, Дюма Но ведь не только в этом наша сила И каждый час, и каждую минуту О чьих-то судьбах вечная забота Кусочек сердца отдавать кому-то Такая, брат, у нас с тобой работа Кусочек сердца отдавать кому-то Такая, брат, у нас с тобой работа. Они порою знают больше нас, Философы в тринадцать с половиной, Мечтая, забывают все по час, Присев свечой у теплого камина, И каждый час, и каждую минуту О чьих-то судьбах вечная забота Кусочек сердца отдавать кому-то. Такая, брат, у нас с тобой работа Кусочек сердца отдавать кому-то Такая, брат, у нас с тобой работа А если не решается вопрос Они спешат тебе еще подмоги Устраивают жизненный допрос Хоть мы с тобою старина не боги И каждый час, и каждую минуту о чьих-то судьбах вечная забота Кусочек сердца отдавать кому-то Такая, брат, у нас с тобой работа Кусочек сердца отдавать кому-то Такая, брат, у нас с тобой работа Перелистав известные тома Мы учим их словами и делами Мы знаем, наша помощь им нужна Ребятам с любопытными глазами И каждый час, и каждую минуту О чьих-то судьбах вечная забота Кусочек сердца отдавать кому-то, Такая, брат, у нас с тобой работа. Кусочек сердца отдавать кому-то, Такая, брат, у нас с тобой работа ассоциации только одни, я в нее как пришла после института, и так до сих пор работаю. И, наверное, так и уже и останется она единственной школы. И вот Катерина Дмитриевна говорила, что школа она имеет свою какую-то особенность, я думаю, что действительно наша школа, я считаю, что самая лучшая. И дети, которые учатся в нашей школе, тоже самые лучшие. И когда видишь детей, все с умными и добрыми глазами. Всегда. В каждый класс имеет свои обличия. Діти відзначаються своєю толерантністю. Діти відзначаються своєю вихованістю. Діти стримані, діти ерудовані. А те, що діти толерантні, виховані, вони стримані, вони привітні. Це ваша заслуга, шановні батьки. Я вам дякую за те, що ви маєте таких гарних дітей. Спеціалізована загальноосвітня школа номер 12 міста Хмельницького знаходиться в мікрорайоні Ракове. Цей мікройон славний тим, що це раніше було повністю військове містечко. І до 1991 року ця школа була повністю російськомовною. Тут навіть не навчалася історія України, звичайно, українська мова та література. Після обрання України вільного свого шляху у 1991 році тут стали вивчатися українська мова, література і історія України. На сьогоднішній день наша школа має статус спеціалізованої. З першого класу у нас вивчається поглибна англійська мова, з п'ятого класу друга наземна мова німецька. Але більшу уваги ми поділяємо рідній нашій українській мові. Десь тут була подоляночка. Желаю всем, чтобы все абсолютно мечты сбылись, чтобы в будущем было еще много больше того, что вы себе представ... что вы хотите. Очень хочу, чтобы э, дети ваши были тоже счастливы. Очень хочу, чтобы вы почаще собирались вот здесь. Очень хочу, чтобы вы не забывали вот эту школу. Очень хочу, чтобы вот та дружба, которая была у вас в школе, чтобы она длилась как можно дольше. Здесь среди красивых зданий, Словно в центре мира здания ты стоишь. Ты сокровищница знаний, Потому что ты их множишь и хранишь. Здесь такой уют, Здесь всегда нас ждут. учителей душевное богатство сокроешься всех ценей. Спортивные турниры и творчество детей ты всех объединила под крышей своей. Мальчишеское братство, союз учителей. Душевное богатство сокроешь всех ценей. Спортивные турниры и творчество детей ты всех объединила под крышей своей. Першим директором, є одинаково Малич, Утерем Петрів, і родиночку продовжує. І дійсно, як вже було сказано, найбільшою нагоду є те, що ви довіряєте найдорожчим, ви довіряєте своїм дітей. І не забувайте свою школу, тільки на таких зустрічах, а повсякденній нашій роботі, в повсякденній нашій душі. Мальчишеское братство, союз учителей, душевное богатство сокроишь всех ценей, спортивные турниры и творчество детей, ты всех объединила под крышей своей. Мальчишеское братство, союз учителей, душевное богатство сокроишь всех ценей, спортивные турниры и творчество детей, ты всех объединила под крышей своей. All of